अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अम्बिया दुनिया में आते हैं। Хазур говорит, пророки приходят в мир для того, чтобы приблизить слуг Божьих к Богу, для того, чтобы сделать их поклоняющимся Всевышнему Аллаху и для того, чтобы донести до них наставление об учении Всевышнего Аллаха. Из всех пророков самое полное и совершенное учение принес наш господин Хазрат Мухаммад, посланник Аллаха. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Он выполнил свой долг по распространению учения, ниспосланного ему, таким образом, что второго подобного ему примера найти невозможно. Он донес весть истины и до бедуинов Аравии, и до вождей Мекки, не испытывая никакого страха. Он донес весть истины до великих правителей и обратил их внимание на необходимость выполнения долга поклонения Всевышнему Аллаху. И затем эту великую миссию донесения благовестия истины до мира продолжили его сподвижники. И затем, через 1400 лет, Всевышний Аллах, согласно своему обещанию, воздвиг человека искренне и самозабвенно любящего святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, Хазрата обетованного Мессию, мир ему, который обновил эту великую весть истины и призвал мир обратить внимание ко Всевышнему Аллаху и рассказал миру, как найти путь ко Всевышнему Аллаху и как дойти до Него. И он доказал, что если у человека есть желание искать Всевышнего Аллаха и дойти до Него, то единственная религия, которая в наше время может привести его ко Всевышнему Аллаху, является ислам. И затем он призвал ко Всевышнему Аллаху людей и других религий. В первой строке одного из своих стихотворений он говорит: «О люди, придите сюда! Только тут вы обретете свет Бога». В другом месте он говорит: Если внимательно посмотреть на религии мира,
то станет ясно, что кроме ислама каждая религия содержит в себе какую-то ошибку. И это не потому, что все эти религии с самого начала были ложными, а потому, что с появлением ислама, полной покорности Богу, Всевышний Бог перестал поддерживать все эти религии, и они стали садом, оставленным без смотрителя. И его некому поливать и некому ухаживать за ним. Поэтому постепенно в нем появились изъяны, и все некогда плодоносящие деревья засохли, и на их месте выросли колючие сорняки, и духовность, которая является основой религии, исчезла, и остались только сухие слова. И потом обетованный Мессия, мир ему, ясно разъяснил, что вследствие того, что ислам является последним шариатом, законом Божьим, поэтому Всевышний Аллах не сделал его учение засохшим, и в каждом столетии, в разные места, в разное время Всевышний Аллах посылал смотрителя этого сада, и Всевышний Аллах сказал, что в наше время Он воздвиг для этого обетованного Мессию, мир ему, и он является муджаддидом, обновителем последнего столетия. Поэтому обязанностью каждого мусульманина для того, чтобы стать красивой частью красивого сада ислама и его плодоносящими деревьями, этой обязанностью является присоединиться к человеку искренне и самозабвенно любящего святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Потому что установление живой связи со Всевышним Аллахом в настоящее время возможно только следуя этим путем. Он донес это красивое учение не только до Индии, но и до других стран мира. И таким образом он вдохнул в сердца своих сподвижников, которые вошли в число людей, давших ему обет верности, дух того, чтобы они донесли до мира весть о том, чтобы люди пришли к Богу и установили с Ним прочную связь. И установить эту связь с Богом в наше время возможно только присоединившись к человеку, искренне и самозабвенно любящему святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Обет верности обетованному Мессии мир ему дали и бедные люди, работающие на земле, и богатые землевладельцы, простые крестьяне, неграмотные деревенские люди, рабочие, бизнесмены и образованные люди. Каждый в соответствии со своим пониманием понял весть обетованного Мессии мир ему и получил пользу от пребывания в его обществе. И поняв эту истинную весть истинного ислама, они старались распространить ее в своем окружении и по всему миру. Они обрели истинное понимание ислама, как религии, превосходящей все другие религии, и затем они вошли в число людей, призывающих ко Всевышнему Аллаху. Это были те люди, которые быстро распространили эту благую весть истины не только по всей Индии, но и за ее пределами. Сейчас, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии, Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я расскажу несколько случаев из жизни этих людей. Хазрат Имамуддин Сахиб, да будет доволен им Всевышний Аллах, рассказывает, что однажды Маулви Фатахдин прислал мне записку. В Дарамкот приехал Маулви Абдус Субхан Мамиявала для дискуссии. Побыстрейте приезжайте сюда вместе с каким-нибудь Маулви из Кадьяна. И мы вместе с Маулви Абдулла Сахибом Кашмири приехали в Дарамкот. Там собралось много людей. Маулви Абдус Субхан, увидев большое скопление людей,
уехал в Баговале к Сардару Бишан Синху. Вся наша община тоже поехала в Баговале. Хазур поясняет, они это сделали потому, что они обладали страстью к проповедованию. И в конце концов была достигнута договоренность о проведении дискуссии о жизни и смерти Иисуса, мир ему, под руководством Сардара Бишан Сингха. Противоположная сторона выдвинула условие, что беседы о жизни и смерти Иисуса, мир ему, начнутся только тогда, когда мы покажем им имя Мирзы Сахиба в священном Коране, и он будет назван в нем своим полным именем – Мирза Гулам Ахмад, сын Мирзы Гулама Муртазы. А в ином случае дискуссия не начнется. Маулви Абдулла Сахиб сказал: «Хорошо, я покажу тебе его имя». И после этого дискуссия началась. И когда этот Маулви Абдус Субхан снова потребовал показать ему имя, то Маулви Абдулла сказал: «А если вы покажете пророчества предыдущих пророков и места, где будут указаны их полные имена вместе с именами их отцов, то мы тоже покажем вам имя. Но если это невозможно относительно первых пророков, то почему это условие ставится нам?» Противоположная сторона не смогла дать никакого ответа на это, и они сели пристыженные. Сардар Бишан Сингх, под руководством которого проходила эта дискуссия, сказал: «Этот Маулви Абдус Субхан ничего не знает о религии», и затем он отругал его на языке пенджаби. Таким образом, Бог даровал нам победу в этой дискуссии, и мы рассказали о ней Хазрату, обетованному Мессии, мир ему. Он сказал: «Маулви Сахиб, почему вы не сказали ему, что Всевышний Аллах упомянул мое имя словами «Исмуху Ахмад», имя которому Ахмад?» Сура Ас-Саф, аят 7. Следующий случай рассказал Хазрат Пир Ифтихар Ахмад, который пишет о своем достопочтенном отце Пир Ахмаджане. «Мой отец, признав истинным притязание Хазрата Сахиба, согласился с тем, что обетованный Мессия, мир ему, является обновителем этого времени. И он начал очень активно распространять эту весть среди своих друзей, знакомых и незнакомых. И он распространил длинное объявление об этом, и оно было опубликовано в газете «Аль-Фазл» в то время, когда он написал об этом событии. Он пишет: «Мой отец, кроме публикаций по проповедованию, вместе со своими товарищами совершал финансовые пожертвования, и последний период его жизни прошел в этом служении. Он совершал так много пожертвований и готовил так много публикаций по проповедованию, насколько ему хватало сил. И это является целью прибытия обетованного Мессии, мир ему». Хазур поясняет: «По милости Всевышнего Аллаха, сегодня, кроме книг и другой литературы, Всевышний Аллах позволяет нам распространять религиозные знания на различных языках мира посредством спутникового канала MTA, Ахмадийского мусульманского телевидения. Сначала канал MTA вещал всего несколько часов посредством одного спутника, а сегодня, по милости Всевышнего Аллаха, посредством более 10 спутников программы канала MTA вещает на весь мир. Даже в Индии, где раньше для приема канала MTA были необходимы спутниковые тарелки большого диаметра, мы постараемся арендовать спутник, с помощью которого канал MTA можно будет принимать с помощью спутниковой тарелки диаметром 45-60 сантиметров». Далее рассказчик Хазрат Назир Хусейн, учитель, сын Хакима Мухаммада Хусейна, который известен как Мархаме Иса, мать Иисуса, пишет: «С детства у меня была страсть к преподаванию. До сентября 1903 года мой достопочтенный отец жил на улице Паранга в районе Бати-Дарваза-Лахора. В это время к моему отцу однажды приехал один мусульманин Ахмади, араб по имени Абу Саид. Увидев мою страсть к преподаванию религии, он научил меня простым доказательствам смерти Иисуса, мир ему, и истинности Ахмада, обетованного Мессии, мир ему. И я часто приводил эти доказательства перед имамами мечети и просил их дать ответ на эти доказательства. Однажды я поехал к имаму верхней мечети Бати Дарваза Лахора
и представил ему эти доказательства смерти Иисуса, мир ему. Он мне сказал, что ответит только тогда, когда после нашей прогулки вместе с Мирзой Сахибом в то время, когда поднимается пыль, я увижу, что на его лице нет пыли, как и у других людей. Хазур поясняет, он не сказал, что после этого он поверит, а сказал только, что ответит. Далее рассказчик пишет, до этого у меня была возможность несколько раз совершать прогулку вместе с Хазуром, обетованным Мессией, мир ему. И поэтому я вместе с отцом приехал в Кадиян, и на следующее утро пошел на прогулку вместе с Хазуром, обетованным Мессией, мир ему. Обетованный Мессия, мир ему, ходил очень быстро, и поэтому мне приходилось иногда даже бежать за ним. И так случилось, что во время нашей прогулки подул ветер, и он поднял в воздух песок и землю. И когда Хазур, обетованный Мессия, мир ему, вернулся с прогулки, перед тем, как войти в свой дом, он остановился у двери круглой комнаты своего дома, и все люди окружили его, а я, раздвинув этот круг, приблизился к Хазуру и внимательно посмотрел на его лицо и лица окружавших его людей. И я был очень удивлен тем, что в то время, как на лице Хазура не было и следа пыли, лица окружавших его людей были полностью покрыты пылью. В тот же день я рассказал об этом первому халифу обетованного Мессии, и он сказал мне, что это является знамением истинности обетованного Мессии, мир ему. Вернувшись в Лахор, я рассказал об этом имаму верхней мечети и сказал ему, что я рассказал об этом первому халифу обетованного Мессии, который сказал, что это является знамением истинности обетованного Мессии, мир ему. Этот Маулви сказал, что этому меня научил Маулви Нуруддин, и он остался лишенным веры из-за своей привычки все отрицать. А мы своими глазами увидели это знамение. Хазрат Шер Мухаммад Сахиб рассказывает, «Я видел во сне колодец, наполненный молоком, и я, наполняя ведра, напоил некоторых своих друзей молоком из этого колодца, который после этого опустел. Я пошел к Маулви Фатхуддину и рассказал ему этот сон. Он сказал мне, поезжайте к Маулви Абдуль-Кариму или Маулви Нуруддину. Поэтому я приехал в Кадиян и рассказал свой сон Маулви Абдуль-Кариму. Он сказал, молоко означает знание. Я сказал ему, у меня нет никакого знания, я никогда не учился в школе. Он сказал, это знание означает то знание, которому учит Бог. А то, что ты напоил людей молоком из наполненных ведер, означает, что многие люди получат благословение от притязаний обетованного Мессии, мир ему. А то, что колодец стал сухим, это означает, что те люди, которые тебе проповедовали и не позволили тебе поверить в то, что Хазрат обетованный Мессия является имамом Махди, духовно умрут для тебя. И затем, несмотря на противостояние жителей деревни Хан-Фатхи, все эти три вещи исполнились, и вся деревня, благодаря моему проповедованию и молитвам Хазура, по милости Всевышнего Аллаха, стала ахмадийской. Хазрат Кази Мухаммад Юсуф рассказывает, во время своей поездки в Индию я посетил Бомбей, Карачи, Дели, Акру, Шимлу и Калькутту. Хазур поясняет, он был родом из Мардана. Далее он пишет, в Белуджистане мне посчастливилось увидеть Сибби, Куэту и Мастунг. В Афганистане Джалалабад, Кабул, Чохри и Карнумани. В Пенджабе Гору Мари, Кадиян, Гурдашпур, Амритсар, Ривалпинди, Сиалкот, Лахор и Вазирабад. Я проехал всю провинцию Сархат, я также видел Сават, Джамму и Кашмир. В Розабале я увидел могилу Иисуса, мир ему, который находится в районе Ханьяр. С того дня, как я дал обет верности обетованному Мессии, мир ему, я стал известен среди всех студентов всех исламских школ города Пешавар под именем Кадияни. Когда я приходил играть в футбол в Шахибаг, то люди тоже говорили друг другу обо мне, и таким образом весть об Ахмадияте распространилась, и люди начали задавать мне вопросы. Ежедневно проходили беседы в виде вопросов и ответов об Ахмадияте, где бы я ни был, и в школе, и на футбольном поле, в Шахибаге, везде, где бы я ни работал или не учился,
и в городе, и за его пределами, и по всей провинции Сархат распространилась эта новость. Я часто приезжал к комиссару провинции Сархат по своим делам, и я также бывал в независимых районах провинции Сархат. Я проповедовал в общежитиях студентам, которые учились в исламском колледже, и в миссионерском колледже провинции Сархат. Посредством моего проповедования Ахмадият распространился в провинции Сархат, и многие пожилые люди вошли в лоно Ахмадията. Количество людей, которые стали мусульманами Ахмади благодаря мне, составляло 200-250 человек. Некоторые из них уже умерли, и некоторые еще живы. В период правления второго халифа обетованного Мессии некоторые из них стали Ахмади Лахори, а остальные остались в нашей общине. Хазрат Ахмадин Сахиб, да будет доволен им Всевышний Аллах, сын Мани, рассказывает: «Однажды, во время пятничной проповеди я слышал из уст обетованного Мессии мир ему, что необразованные люди моей общины будут иметь превосходство над неахмади. И мой собственный опыт показывает, что несмотря на то, что я не имею знаний и образования, я заставил умолкнуть неахмадийских богословов, и они даже стали говорить мне: «Ты лжешь, что у тебя нет знания и не имеешь никакого образования». Хазур поясняет, то есть богословы отказались поверить в то, что он не имеет образования. Хазрат доктор Мухаммад Бахш, сын Мияна Калихана, рассказывает: «Я дал обет верности обетованному Мессии мир ему посредством письма, которое я отправил в 1903 году из Чаони, Читога, области Шимла. Впервые я увидел обетованного Мессию мир ему в 1902 году, в то время, когда он покрасил свою бороду и прикрыл ее одеждой. На нем была длинная небедренная повязка, и он сидел на кровати во дворе своего дома возле мечети Мубарак. К нему пришла группа из 4-5 человек, каждому из которых он пожал руку и задал несколько вопросов. Меня он спросил: «Откуда вы приехали?» Я ответил, что я приехал из деревни Кировали, расположенной рядом с городом Капуртахали, и служу в артиллерийских войсках армии, а сейчас нахожусь в отпуске. Проповедовать в армии очень сложно. У меня есть большое желание проповедовать, но офицеры не разрешают мне этого делать». Хазур обетованный Мессия мир ему сказал: «Вы не останетесь один, продолжайте проповедовать». И он спросил: «Вы постоянно находитесь в одном лагере?» Я сказал: «Каждые 3 года меня отправляют в другой лагерь». Он сказал: «Куда бы вы ни приезжали, поддерживайте связь с людьми общины». Хазур поясняет: обетованный Мессия мир ему дал очень важное назидание. Куда бы ни приезжал мусульманин Ахмади, он должен установить связь с местными мусульманами Ахмади. Хазрат Мамухан Сахиб, сын Калихана, рассказывает: в 1902 году мне приснился сон, в котором луна разбилась на части, одна из которых попала мне на колени. Я рассказал свой сон ныне покойному Саиду Мухаммаду Шаху из Мачевара, который был искренним мусульманином Ахмади. Он сказал: «Вы дадите обет верности какому-то святому человеку». В то время мне было 24 года, и я вместе с Саидом Мухаммадом Шахом работал в школе Мачевара, и он начал свое проповедование мне. В это время распространилась весть о пророчестве обетованного Мессии мир ему относительно пандита Лехрама. И я сказал Шаху Захибу, что если это пророчество о пандите Лехраме исполнится, то я обязательно дам обет верности обетованному Мессии мир ему. И как только это пророчество исполнилось, я сразу дал ему обет верности. В то время Маулви Абдуль-Карим Сахиб был еще жив, и я попросил Саида Мухаммада Шаха написать письмо обетованному Мессии мир ему о моем обете верности. И когда это письмо было представлено Хазуру, ответ с его слов записал Маулви Абдуль-Карим Сахиб. Хазур поясняет: когда обетованному Мессии мир ему приходили письма, ответ на них с его слов записывал Маулви Абдуль-Карим Сахиб. В письме, пришедшем на мое имя, было написано: «Ваш обет верности принят, и Хазур помолился за вас. Таким образом, я дал обет верности посредством письма в 1904 году, а в 1906 году я дал обет верности непосредственно на руке обетованного Мессии мир ему». Хазрат Мия Абдур-Рашид Сахиб рассказывает:
сын одного мусульманина Ахмади, который работал на железной дороге в Лахоре, начал думать о принятии индуизма, и это очень обеспокоило его родителей. И они привезли его к Маулви мечети Бегам-Шахи, где этот юноша представил аргументы в пользу индуизма. Услышав это, Маулви очень сильно рассердился и хотел его ударить. Хазур поясняет, он представил аргументы индуистской общины Ария Самадж, а у этого Маулви не было на них ответов, и поэтому, разъярившись, он хотел избить его. Когда этот юноша увидел это, он убежал оттуда, оставив свой тюрбан. Люди побежали за ним. Один мусульманин Ахмади, который занимался починкой одежды, увидев бегущих людей, присоединился к ним, и они все добежали до дома этого юноши. И там этот мусульманин Ахмади узнал о причине произошедшего. И после этого он приехал ко мне и рассказал все это и сказал, что нужно с ним встретиться и постараться изменить его мнение. Хазур поясняет, то есть он испытывал боль от того, что мусульманин хочет стать индуистом. Эту боль испытывал мусульманин Ахмади, а Маулви были готовы убить его. Мы поехали к этому юноше и пришли к нему домой. Поначалу он остерегался разговаривать с нами и сказал, что он стал членом индуистской общины Ария Самадж. Их слова ничего не смогут изменить. Он принял образ жизни индуистов, перестал есть мясо и часто участвовал в их собраниях и их богослужениях. В результате моих частых приходов к нему и наших бесед мы стали находить общие точки соприкосновения. Мы вместе совершали прогулки, и иногда для этого мне приходилось ждать его на улице. Через несколько дней наступило Рождество и рождественские каникулы, и я предложил ему поехать в Кадьян, но он не был готов к этому и сказал, «Больше я никогда не пойду к муллам». Я ему очень долго объяснял, что в Кадьяне ему нечего опасаться, и никто не сделает ему ничего плохого, какие бы аргументы он ни представлял. И я сказал ему, что всю ответственность я беру на себя. В конце концов, после проявления определенного упорства, он согласился, и мы поехали с ним в Кадьян. Приехав туда, мы встретились с Маулви Сахибом, Хазур поясняет, то есть с Маулви Нуруддином Сахибом, будущим первым халифом обетованного Мессии. Он встретил его с большой любовью и сказал этому юноше, что он получит ответы на любые вопросы. Я сказал Хазуру Маулви Сахибу, он перестал есть мясо и принял образ жизни индуистов. Поэтому Хазур попросил принести из своего дома чечевичную похлебку и несколько лепешек и угостил этого юношу. То, что Хазур проявил о нем заботу, произвело на этого юношу очень сильное впечатление. Когда я пошел на молитву Зухур, я взял его с собой. После молитвы обетованный Мессия мир ему остался в мечети Мубарак. Хазур поясняет, в это время обетованный Мессия мир ему писал книгу об индуистской общине Ария Самадж. И обетованный Мессия мир ему, приводя аргументы Ария Самадж, давал на них свои ответы. Это произвело большое впечатление на этого юношу и удалило многие его сомнения, и у него появился интерес к исламу. После этого я взял этого юноша с собой на урок священного Корана, который давал Маулви Сахиб. Хазур поясняет, Хазрат Маулви Сахиб, бывший первый халиф обетованного Мессии, во время обетованного Мессия мир ему давал уроки священного Корана, которые проходили в мечети Акса. После того, как урок закончился, мы вместе с этим юношей подошли к Маулви Сахибу, и я сказал ему, Хазур, объясните ему некоторые вещи. Маулви Сахиб сказал этому юноше, если у вас есть какие-то возражения против ислама, то представьте их. Он спросил его относительно употребления мяса. Маулви Сахиб ответил ему самым наилучшим образом, и этот ответ его полностью удовлетворил. После совершения молитвы Магриб мы остались в мечети Мубарак, и обетованный Мессия мир ему начал отвечать на вопросы людей. Вопросы обычно оглашались Маулви Абдуль-Карим Сахибом. Юноша внимательно все слушал, и после этого у него не возникло никаких возражений. На следующий день он сделал омовение и совершил молитву Зухр. В этот день и на следующий день мы ходили на уроки священного Корана Маулви Сахиба. А на третий день этот юноша, который принадлежал к общине с Ария Самадж, дал обет верности посредством руки обетованного Мессии мир ему и вошел в лоно ислама. И после этого в его сердце появилась большая любовь к исламу,
И он приходит на собрание индуистской общины Ария Самадж и рассказывает о достоинствах ислама и отвечает на возражения Ария Самадж. Таким было проявление более мусульманина Ахмади за людей. Они не хотели потерять ни одного мусульманина. Хазрат Мия Абдуль-Азиз Сахиб, известный как Мугал Сахиб, рассказывает: «В Ниле Гумбат жил один пожилой Маулви Пуштун. После моего проповедования он согласился с тем, что обетованный Мессия, мир ему, правдив. Но при этом он сказал: «Но вы напрасно проповедуете мне, потому что в нашем народе есть закон, согласно которому, если мы отказали кому-то, то после этого, даже если Бог скажет нам о его правдивости, то мы не поверим ему». Затем случилось так, что этот Маулви закончил жизнь самоубийством. Хазрат Мия Абдуль-Азиз Сахиб рассказывает еще об одном Маулви Пуштуне, который, испив яд любовной страсти кому-то, также закончил жизнь самоубийством. У этого Маулви был магазин на рынке Лохари-Манди. Каждый раз, когда мы проходили рядом с его магазином, он кричал: «Идут кафиры, идут кафиры!» Однажды я сказал ему: «Вам следует сначала проверить нас, прежде чем кричать «кафиры, кафиры». Он сказал: «Даже если Бог скажет нам, что вы правы, то я не поверю этому». Хазрат Мунши Кази Махмуд Алам Сахиб рассказывает, что он начал проповедовать Миян Мухаммаду Мусе и направил его в Кадьян, но по причине своих плохих поступков он вернулся из Кадьяна, не дав обет верности. Но я не оставил его, и иногда я читал ему газету «Бадр». А однажды я рассказал ему хадис о том, что один бедуин пришел к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и сказал ему: «Вы можете поклясться Аллахом, что вы являетесь посланником Аллаха. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, поклявшись Аллахом, сказал, что он является посланником Аллаха. И после этого этот бедуин дал ему обет верности. И затем он привел к святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, все свое племя, чтобы они тоже дали ему обет верности. После того, как я рассказал этот хадис Хазрату Миян Мухаммаду Мусе, это произвело на него очень большое впечатление, и он сразу взял почтовую карточку и написал на ней обетованному Мессии, мир ему: «Вы можете поклясться Богом, что вы являетесь обетованным Мессией, мир ему». Когда эта почтовая карточка дошла до Хазура, он сказал Маулви Абдуль-Кариму: «Напишите, что я, клянясь Богом, говорю, что я являюсь обетованным Мессией, обещание о приходе которого дал этой умме святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». Абдуль-Карим Ас-Сахиб на этой почтовой карточке добавил от себя 1-2 предложения. «Вы попросили обетованного Мессии, мир ему, поклясться Аллахом, и теперь вы или уверуете в него, или ожидайте Божьей кары». Когда эта почтовая карточка с ответом обетованного Мессии, мир ему, пришла к Миян Мухаммаду Мусе Сахибу, он вместе со своей семьей отправил письмо с обетом верности обетованному Мессии, мир ему. И таким образом, пишет рассказчик, я не остался одним мусульманином Ахмади, и Всевышний Аллах присоединил ко мне и их. Хазрат Мунши Кази Махмуд Алам Сахиб рассказывает, что в Лахоре жил один юрист Карим Бахш, известный по прозвищу Козел. Хазур говорит: «Я не знаю, почему его назвали козлом. Он ругал обетованного Мессию, мир ему, очень грязными словами. И однажды во время дискуссии он сказал: «Кто говорит, что Иисус умер?» В ответ я сказал, что я докажу, что Иисус, мир ему, умер. Хазур добавляет: «То есть докажет, что Иисус, мир ему, упокоен Аллахом». После этих слов он так сильно ударил меня, что я потерял сознание и упал. После этого я ушел домой, и следующей ночью я увидел сон, в котором я увидел, что Карим Бахш по прозвищу Козел лежит на кровати с прорехой в середине, через которую он проваливается в яму, и лежит в ней в беспомощном состоянии. Утром я пошел к нему и сказал, что я видел его во сне, в котором мне сказали, что он будет унижен, и через некоторое время он был опозорен посредством своей дочери, которая забеременела вне брака, и он много денег потратил на аборт, и через некоторое время она умерла. Милиция узнала об этом и начала расследование. Он полностью потерял уважение людей и от стыда перестал выходить из своего дома. Однажды я пришел к нему домой и сказал ему:
ты ругал обетованного Мессию мир ему очень грязными словами, и из-за этого ты вкусил тяготы». Но он ничего не ответил на это. В настоящее время муллы Пакистана находятся в похожем состоянии. Если даже им говорят правду, то они творят против нас несправедливость и, опираясь на законы, возбуждают против нас уголовные дела под тем предлогом, что проявление уважения к ним подобно проявлению уважения к самому святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Хазрат Мунши Кази Махмуд Алам Сахиб рассказывает, когда в результате благословленных молитв Хазрата Сахиба, обетованного Мессии мир ему, состоялось мое бракосочетание, и я начал проповедовать Ахмадият моей тещи, это произвело на нее большое впечатление. Но она не дала обет верности. Однажды она сняла с себя драгоценные украшения и дала их мне, сказав, чтобы я передал их обетованному Мессии мир ему, и чтобы она была прощена за это в судный день. Взяв ее украшения, я приехал в Кадиян и вручил их обетованному Мессии мир ему, сказав, что эти украшения моей тещи, который хочет получить в обмен на них прощение в судный день. Обетованный Мессия мир ему принял эти украшения и благословенными словами сказал: «Иншаллах, Тааля, если Всевышнему Аллаху будет угодно, в обмен на них она получит прощение». Но когда по прошествии какого-то времени она умерла, я не участвовал в ее погребальной молитве, потому что официально она не дала обета верности обетованному Мессии мир ему. И когда я приехал к обетованному Мессии мир ему в 1906 году, я сказал ему, что она умерла, и я не участвовал в ее погребальной молитве. Хазур сказал, что мне нужно было участвовать в ее погребальной молитве, потому что она своим поступком доказала, что она является мусульманкой Ахмади. Возможно, она не дала обета верности по каким-то обстоятельствам или по причине малого знания. Но своим поступком она доказала, что она мусульманка Ахмади. Распространение ислама и приближение человека ко Всевышнему Аллаху является целью прибытия обетованного Мессии мир ему, ради которой она пожертвовала своими самыми дорогими вещами, которые очень любят женщины. Хазур поясняет, в то время женщины очень любили эти вещи, и в наше время женщины любят эти вещи даже больше. Она пожертвовала на их на распространение ислама. В ее сердце был страх судного дня и желание обрести довольство Всевышнего Аллаха. Хазур поясняет, но не следует это понимать таким образом, что того, кто говорит, что он не отзывается плохо о мусульманах Ахмади и не притесняет их, тоже надо считать мусульманином Ахмади. Но в данном случае эта женщина передала свои самые дорогие и любимые для нее вещи для выполнения той цели, ради которой прибыл обетованный Мессия мир ему. Считать мусульманам Ахмади хорошими и не думать о них плохо только в своем сердце недостаточно, потому что обетованный Мессия мир ему в одном из своих писаний сказал: «Если кто-то плохо не думает об Ахмадияте, то он должен объявить об этом. Если нет никакого принуждения, то следует войти в обет верности. Сказать, что мы не думаем плохо об Ахмадияте, недостаточно. Любое решение принимается с учетом всех обстоятельств». Хазрат Маулана Гулам Расул Сахиб Раджики рассказывает: «Прочитав книги обетованного Мессии мир ему, я дал обет верности, и во мне зародилась страсть к проповедованию. Где бы я ни увидел 4-5 человек, я приветствовал их словами «Ассаламу алейкум» и поздравлял их. Они удивленно спрашивали: «С чем вы поздравляете нас?» Он говорил: «С тем, что имам Махди уже пришел». Кто-то начинал смеяться надо мной, кто-то подшучивать, а кто-то просил рассказать об этом подробнее. И таким образом начинался разговор, и я использовал эту возможность для начала проповедования. Хазур поясняет, здесь речь идет об использовании возможности для проповедования. В мире, во многих местах, наша община осуществляет проповедование, распространяя брошюры. И когда люди начинают задавать вопросы, появляется возможность для начала проповедования. Просто раздавать брошюры с вестью ахмадийской общины о мире недостаточно. После того, как люди начали задавать вопросы, вам следует поддерживать эти контакты с людьми как можно больше. Делу проповедования вести Ахмадията помогает также открытие новых мечетей. Недавно, по милости Всевышнего Аллаха, здесь, в Великобритании, состоялось открытие 3 мечетей, и, иншаллах, если Аллаху будет угодно, в следующем месяце состоится открытие еще 3 новых мечетей.
Ахмадийская мусульманская община Великобритании стала уделять открытию новых мечетей большое внимание. Этим открываются новые пути проповедования, и местным общинам следует создавать больше связи с людьми, живущими в этом районе, потому что там, где существует противодействие открытию мечети, там же люди начинают обращать свое внимание к общине. Отчеты об открытии тех мечетей, которые были открыты до настоящего времени, показывают, что те люди, которые раньше ничего не знали об общине, в настоящее время все больше нуждаются в информации об общине. Поэтому нам надо постараться извлечь пользу из этой ситуации. Снова Хазрат Маулана Гулам Расул Сахиб Раджики рассказывает: Миян Гулам Мухаммад, принадлежавший к касте Арай, земледельцев, был жителем деревни Садалапур вблизи города Кария, области Гуджрат. И по милости Всевышнего Аллаха, он вошел в лоно Ахмадията посредством меня. В Ахмадият вступили все люди его семьи, и даже имам Молви Гос Мухаммад, который был членом общины Ахли Хадис и имамом мечети в деревне Садулапур, по милости Всевышнего Аллаха, благодаря моему проповедованию, тоже принял Ахмадият. Таким образом, и среди мул Пакистана и в других странах есть счастливые люди, которые принимают религию. Несмотря на то, что они очень строги и консервативны в делах религии и строги по отношению к обетованному Мессии мир ему, из-за распространяемых слухов, когда они узнают об истинности обетованного Мессии мир ему, они дают обет верности и входят в лоно Ахмадията. Хазрат Миян Мухаммад Абдулла рассказывает: в нашей семье первым дал обет верности и принял Ахмадият Хаджи Фазлдин в 1892 году. Он дал обет верности обетованному Мессии мир ему, приехав в Кадиян. Хаджи Фазлдин был моим двоюродным братом. Он проповедовал моему отцу и своим братьям до 1903 года. Однажды моему отцу приснился сон, в котором он увидел, что со стороны Кадияна ярким светом светит полная луна. Мой отец понял этот сон как знамение истинности обетованного Мессии мир ему. И в тот же день мы все дали обет верности, написав письмо обетованному Мессии мир ему. Хазрат Миян Мухаммад Абдулла рассказывает, что он проповедовал еще до того, как он дал обет верности. А после того, как он дал обет верности, уровень его проповедования стал настолько высоким, что сотни людей посредством него вошли в лоно Ахмадийской мусульманской общины. Таких случаев, о которых я вам рассказал, говорит Хазур, достаточно много, и в будущем, иншаллах, если Аллаху будет угодно, я расскажу вам о них. Пусть Всевышний Аллах возвысит степенями в раю всех этих сподвижников, которые донесли весть имама времени до многих людей и старались донести эту весть как можно дальше. Сегодня их потомки пожинают плоды их труда, добродетели и богобоязненности. Поэтому молитесь за своих предков, в поколении которых пришел Ахмадият, посредством этих сподвижников обетованного Мессии, которые жили в его время. Нам следует много благодарить их за это, а истинная благодарность заключается в том, чтобы в том месте, где вы молитесь за них, вы укрепляли свою связь с общиной и разносили эту благую весть Ахмадията все дальше и дальше. Пусть Всевышний Аллах даст нам всем возможность сделать это. Сегодня пришла печальная новость. В городе Навабша обрел мученическую смерть один наш брат, «Инна лилляхи ва инна иляхи роджиун», «Воистину Аллаху мы принадлежим, и воистину к Нему мы возвращающиеся». Уважаемый господин Максут Ахмад, сын уважаемого господина Идриса. Сначала жил в городе Калиманди, позднее он переехал в квартал Дааруль-Рахмат Шарки в городе Рабва, где и прожил около 15-20 лет. Семья господина Максуда происходит из селения Битья-Готь, которое расположено вблизи Кадияна. В его семью Ахмадият пришел в 1934 году посредством обета верности его деда, господина Маулви Абдуль-Хака. Его дед имел большой опыт земледельца. По этой причине Хазрат второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, послал его в провинцию Синд для того, чтобы он руководил обработкой его земель. Вначале Хазур назначил его смотрителем земель в городах Насыр-Абаде, Махмудабаде. В 1942 году, помимо этого, его дед купил землю и переехал в город Хайрпур. 21 декабря 1966 года его дед, уважаемый господин Абдуль-Хак Нур, также стал мучеником. В те времена господину Максуду было 12 лет.
и он стал свидетелем мученичества своего деда. Когда четвертый халиф обетованного Мессии, милость Аллаха да пребывает с ним, упоминал о мучениках прошлого в своей проповеди в июне 1999 года, он упоминал и его деда. До 1983 года он жил в городе Калиманди. После этого он приехал в город Рабва. Он жил в городе Рабва даже не 15 лет, а целых 25-26 лет. После своего переезда в город Рабва он работал в гомеопатической компании Раджа Насира. Он был назначен представителем этой компании в провинции Синд. Ему приходилось каждый месяц ездить туда для реализации препаратов и получения новых заказов. В прошлом месяце, 27 февраля, он находился в служебной командировке в провинции Синд. 7 марта 2012 года, в день своего мученичества, утром, примерно в 11 часов утра, он прибыл в город Навабша. Примерно в 3:30 дня в районе рынка двое неизвестных мотоциклистов расстреляли его и скрылись. Так он стал мучеником. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджун. Воистину, Аллаху мы принадлежим, и воистину к Нему мы возвращающиеся. Полицейские увезли его в госпиталь, где было проведено вскрытие. Как мы уже знаем, это уже второй случай мученичества, который произошел в городе Навабша в течение 10 дней. Покойный был Муси. Жена покойного рассказывает, что 2-3 месяца назад он говорил, что ему угрожали. Он часто посещал частную клинику одного индуистского врача. Этому врачу также угрожали словами: «Если этот Мирзаи еще раз придет к тебе, мы убьем вас обоих». Его жена рассказывала, что он был человеком высокой нравственности. Он регулярно совершал коллективные и дополнительные намазы. Он принимал активное участие в финансовых пожертвованиях. Обещанные пожертвования своей супруги он лично пожертвовал в этом году. Свои обещанные пожертвования он пожертвовал до этой своей командировки. Большую страсть к проповедованию он приобрел от своего деда. Во время поездок он держал при себе литературу общины и распространял ее. Вероятно, его активное участие в проповедовании усилило к нему вражду со стороны наших противников. При знакомствах он всегда представлялся как мусульманин Ахмади, и под этим предлогом распространял среди людей ахмадийскую литературу. Он был очень общительным, чистоплотным и любящим людей человеком. Он принимал активное участие в благотворительности и бесплатно раздавал лекарства нуждающимся людям. Он сильно любил ахмадийский халифат, также он любил священный Коран. Однажды его супруга задала ему вопрос, может ли их семья быть причисленным к семьям мученика. На что он ответил: «Так, почему нет? Если Всевышний Аллах изберет нас, мы будем причислены к ним». После него осталось 3 сыновей, 2 дочери и супруга, госпожа Аматуль Рашид Шавкат. Его сыновья живут в городе Манчестер, Великобритания. Они пока не женаты. Одна из его дочерей замужем и живет в США. Вторая дочь работает учительницей средней школы в городе Рабва. Пусть Всевышний Аллах возвысит степень его достоинства и дарует терпение его семье. Пусть Всевышний Аллах поскорее накажет врагов. Вторая заупокойная молитва, которую я сегодня совершу после пятничной молитвы, говорит Хазур, будет совершена по госпоже Хаджира Бегам, супруге уважаемого покойного строителя Дервиша Мухаммада Хусейна из Кадияна. Она умерла в возрасте 79 лет, ночью с 4 на 5 марта, «Инна лилляхи ва инна иляйхи роджун». Воистину Аллаху мы принадлежим, и воистину к Нему мы возвращающиеся. Она была дочерью уважаемого господина Мунши Абдурахима Фани из Амруха. Он переселился в Кадиян в 1950 году. Покойная вышла замуж в 1951 году. Она с благодарностью и с большим терпением прожила со своим мужем в трудный период дервишества. Несмотря на то, что у нее было 10 детей, она всем им дала хорошее воспитание. Все дети обзавелись своими семьями. Она была Муси, и ее похоронили в кладбище Бахишти Макбара в Кадияне. Пусть Всевышний Аллах будет милостив к ней и, возвысив степень ее достоинства, одарит ее высокой степенью в раю. Пусть Всевышний Аллах дарует терпение ее семье.
और इनके लवाहिकीन को भी सब्र जमील अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाह रहमकुमुल्लाह इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदलि वल इहसान व इताइ ज़िल क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़य यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदऊहु यस्तजिब लकुम व लज़िक्रुल्लाहि अकबर।